Всем привет! Вы на канале Семейка Лайф. И сегодня я покажу, как я сделала вот такой вот замечательный камин. Скоро Новый год, и очень давно я хотела его сделать. В этом году я все-таки решилась. Потратила я на него сущие копейки. В общем, смотрите, наслаждайтесь. Кому понравится, делайте обязательно такой же. Дрова, которые имитируют горящий огонь. Все это я расскажу и покажу. Всем приятного просмотра. Так, вот такие вот коробки я нашла. И сверху вот этот вот пеноплекс. Пока вот так получается. Ну, это я просто сложила, сравнить, чтобы какие коробки по размеру. Для начала нам необходимо вот эти вот створки коробки заклеить. Я беру для этого малярный скотч. Получается, нужно склеить вот здесь и вот здесь. Ну все, вот так вот я ее склеила со всех сторон. И так делаем с каждой коробкой. Положительный вот так вот он получается. Теперь мне нужно склеить все коробки между собой, чем мы сейчас и займемся. Все эти коробки я буду использовать вот такой вот клей Титан. Здесь 1 литр и цена 165 рублей. Теперь вырезаем столешницу. Резать ее желательно горячим ножом. Это будет намного проще. Вот столешницу для камина. Я ее обрезала по размерам. У меня получилось 90 на 33. Я сейчас хочу покрасить белой эмалью. У меня вот такая вот. Я ее брала для батарей. Не знаю, пойдет, не пойдет. Если что, покрашу в 2 слоя. Ну вот, склеила я все коробки. Сверху вот пеноплекс уже покрасила. Также и снизу чуть-чуть покрасила, там, где будет видно. Вот, здесь вот приклеила кусочек пеноплекса и вот так вот отметила, буду отрезать, чтобы было полукругом. Сейчас мне необходимо вот эти вот все швы проклеить малярным скотчем. Теперь я вырезаю кирпичики из картона, чтобы перенести их на бумагу из коробки. Сначала я хотела обклеить камин обоями в стиле кирпичиков, но не нашла в магазине и решила это сделать еще дешевле.
Для начала необходимо вырезать на картоне модель кирпича. Таких деталей нам необходимо 2 штуки, чтобы сделать один целый кирпич, а один просто пополам его разрезать и сделать половиночки. После чего необходимо перенести эту модель на картон от коробки. Их понадобится очень много. Вскоре я поняла, что производство кирпичей это очень сложно. И пожалела, что не купила обои. Теперь мне нужно вот так вот обрезать вот этот вот пеноплекс, ну, чтобы было полукругом. Отрезать я буду горячим ножом, на нож буду нагревать на газовой плите и обрезать. Обрезала я, вот такой полукруг у меня получился. Режет прям классно, как по маслу. Все, теперь буду примерять кирпичики. Вот столько вот у меня получилось этих. Но я еще буду дорезать. Сейчас будем пробовать. Сейчас я с другой стороны. Мне нужно закрыть стенку. Смотрите, так как у меня вот здесь вот коробки разные. И расстояние почти 2 сантиметра. Я сейчас вот из вот такого вот пенопласта вырежу стенку заднюю. Так, вот, смотрите, я вырезала. Вот так вот сейчас приклею клеем. И швы сделаю, заклею малярным скотчем. Вот здесь. Так, ну вот, так вот у меня получилось. Я все края закрыла, заклеила скотчем, чтобы оно не рассыпался пенопласт. Ну все, отклеила я кирпичиками. Вот так вот это все получилось. Сейчас я буду делать вот здесь вот внизу. Вот здесь вот такую вот решетку хочу сделать. И еще думаю, как сделать вот дно камина. Потому что так оно не закрасится. Наверное, сейчас бумагу возьму, картон, и просто сверху положу. Сейчас посмотрю. Все, начинаю делать загородку на камин. Буду использовать вот такую вот алюминиевую проволоку. Я ее скрутила. И сейчас... С помощью
малярного скотча я буду прикреплять сюда эти железочки друг к другу. Обретает вот эти вот очертания кирпичиков и стал белым. Сейчас я еще чуть-чуть подожду, наверное, завтра начну его красить белой краской. Ну, вот так вот у нас он получился. Вот мой камин и высох до конца, все сухое. Теперь мне нужно вот эту вот решетку, я хочу ее приклеить горячим пистолетом, ну, чтобы она уже никуда не делась, и начнем его красить. Красить я буду вот такой вот эмалью, акриловая, термостойкая. Я уже говорила, что она у меня уже была. Ну, все.
Ну все, выкрасила я камин, но сейчас скажу, в чем была моя ошибка. Вот смотрите, видите, у меня салфетки эти вздулись. А почему? Потому что я пожалела и не купила ПВА клей, а купила обойный. Ну, потому что думала, что буду клеить обоями. Вот, из-за этого, видать, оно и вздулось все. Ну, надеюсь, как высохнет, может быть, кое-где подклею. Высох мой камин. Знаете, вот я показывала, да, то, что вздулся. Кое-где вот эти вот салфетки. Ну, вроде бы сейчас уже все хорошо. И сейчас пришло время приклеить столешницу. Вот такая вот у меня столешница, это я уже перевернула. И сейчас вот этим вот клеем, опять же этим клеем, я буду сейчас намазывать. Так, ну вот, приклеила я и поставила пятишки с водой наверх, чтобы хорошо прижать. И я думаю, оно не должно прогнуться. Подождем, когда подсохнет, и пойдем. Клеилась у меня столешница, но мне совсем не нравится вот этот вот промежуток между стенкой и столешницей. Знаете, что я придумала? Вот, у меня есть вот такой вот наличник, это от двери остался. Он вот здесь покоцанный, и поэтому он не подошел нам. Вот, и вот такой вот плинтус. Вот смотрите, как я хочу сделать. Вот, так как наличник идет вот с такой вот, ну, таким вот бортиком, я его хочу поставить вот так вот к стенке. Вот, смотрите. А вот этот вот плинтус, его вот так вот прикрепить, ну там приклеить, не знаю, посмотрим еще. Обрежу лишнее и тоже все покрашу в белый цвет. Я думаю, будет прикольненько. Все, обрезала я и плинтус, и наличник, и теперь буду клеить. Ну вот, сделала я вот этот вот плинтус. Так вот у меня получилось. Я, наверное, еще раз пройду краской, потому что видно еще вот эти вот полоски. А сейчас, пока она сохнет, я вот сюда вот приклею вот эту вот еловую веточку. Так, мне нужно вот здесь вот ее обрезать, потому что она длинная. Буду приклеивать на горячий пистолет. А потом еще там сверху покрашу. Так, ну вот, приклеила я эту веточку. Как украшать буду, это я буду делать отдельным видео. А сейчас вот туда, в топку камина, я буду ложить дрова. Вот такие вот я сделала дрова. Мастер-класс на них, как я их делала, я сделаю в отдельном видео. Потому что, когда я искала, как их сделать, я просто-напросто мало чего нашла. Но собрав в голове все видео, я вот сотворила такие вот имитацию дров. Сделала гирлянду внутрь. И сейчас мы будем ложить их в камин. Вон там в стенке я оставила маленькую дырочку, чтобы засунуть туда розетку, вилку. Сейчас все положу и покажу, как это будет выглядеть. Так, ну вот, положила я дрова. И сейчас мы их зажгем. Для начала выключим свет. И это будет что-то с чем-то. Смотрите, как вот он выглядит при свете. Сейчас выключу. Посмотрим, как выглядит. В темноте выглядят дрова. Камин, конечно, не видно, но дрова выглядят вообще суперски. На этом все. Всем, кому понравилось, обязательно ставьте лайки и подписывайтесь на мой канал. Дальше мы будем делать носки для подарков и, конечно, сувениры и украшения на этот камин. А следующее видео, конечно же, про дрова будет. Все, пока-пока!